чудес. Праздник нынче в зале нашем, весело поем и спляшем. Гости тоже не скучайте, улыбайтесь, подпевайте. И напомнить всем нам нужно, хлопайте в ладоши дружно. Когда бенгальские огни сверкают, когда снежинок хлопушек раздается звон, всех с Новым годом, с новым счастьем поздравляем. А мы сегодня у елочки споем. Скорее, ребятки. Кира.
Анечка. Артур. Юра. Здравствуй, зимушка, зима. Очень любим мы тебя. Любим лыжи и коньки. Любим мы и гвоздь-мешки. Авки, зимушка, зима. Все дороги замива. Все поехалом покрыва. Все оваги завалива. Дом покрыва осева. Печку сама вошла. И метелица. Ты метелица, метель, замела ты сосну и ель. И до самой макушки липы в снеговых подушках. Здравствуй в белом салфане и серебряной паутине. Белые туманы, словно ялки-ути. Здравствуй, узкая молотка, и склосавица зима. Белоснежная ребенка, здравствуй, матушка зима. Много радости зима, ты, ребята, принесла. Игры, сутки, хоровод и, конечно, Новый год. Этот праздник? Этот праздник самый яркий. Он бывает лишь зимой. Дед Мороз несет подарки с Новым годом, садик мой. Я не вижу. Ах, как хочется белого.
Пусть волшебно наш выглядит дом. Собирайся, зима дорогая, надевай сарафан голубой. Ждем тебя и отвлечь мечтаем, а тебе мы песни поем. К нам на праздник самого главного героя, да, Деда Мороза, и стихи для него мы тоже приготовили. Сань, выходи скорее. Давайте еще разок громче и веселее. Раз, два, три, ёшка, гори! Thank you.
понравилось. Дети, я вам много подарков принес. Но пока для них еще не время. Сначала поиграем с вами в игру. А знаете любимую игру Деда Мороза? Знаете? Любимая игра моя — ледяные фигуры. Мы тоже любим. Очень красивая игра. Красивая? Очень красивая. Моя. Видно, спряталась, друзья. Давайте позовем внученьку. Приходи, Снегурочка. Дети, помогайте мне. Приходи, Снегурочка. Приходи, Снегурочка. Приехал, я не понял. Это же я, Снегурочка. Видишь, какая фигурочка. Что это у тебя? Волосы такие лохматые. Ой, да я причесаться-то не успела. Волос какой-то грубый и хриплый. Я немножко простыла. Ну, сейчас мы это проверим. Расскажи, Снегурочка, где была? Расскажи про милое, как дела? Тут поплавала вся к январю. На земле летала я. Ой, что ж я говорю? Где живешь, Снегурочка, расскажи. Домик свой хрустальный ты опиши. Домик мой хрустальный на двух ногах. Голос его звонкий, кудах-тах-тах. Ой! Да кто же это? Мы тебя его узнали. Поздоровалась бы с нами. Здоровалась. Ну, узнали. Ну что же, это очень даже можно. Привет, елка, а лечу иголка. Хеллоу, зрители, родители, детей своих мучители. Здравствуйте, малышата. Ух вы мои мышата. Вот тут придумали Новый год.
веселятся. Не позволю? Поживете в старом году. Я вашу Снегурочку спрятала, не найдете вы ее. А может, ты ее съела? Ты пришла на детский праздник, как последний безобразник. Верни нам Снегурочку. Батюшка, испугалась, возвратила, разбежались, да, ха-ха-ха. Что вам ее возвращать? Вон, вы ничего не умеете делать. Какие-то все маленькие, какие-то все хиленькие. Вообще, что вам ее возвращать? Зачем она вам нужна тут? Ничего вы не умеете делать. Никакие не маленькие. Никакие не хиленькие. А ну-ка, дети, давайте покажем побеги, что вы не маленькие, не хиленькие, и в игры играть умеете. Баба Яга, какая твоя любимая игра? Моя любимая игра? Да вы такой не знаете. Ёлочки, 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 ёлочки. Откуда вы мою